идет уже к договору, то у меня получится Мгм. 300, Мгм. где-то 290-300 тысяч. Скажи, пожалуйста, сколько потратил конкретно на привлечение первого клиента? Первый клиент мне обошелся, я купил сим-карту 500 рублей Мгм. и заплатил На рекламу? на рекламу, да, что-то там Ну, по порядка, системе. Сколько? да, там 700 или 800 рублей, по-моему, совокупно. Или 930 рублей. Мгм. Вот. Короче, где-то до 1000 рублей у тебя вышел первый клиент. Да, у меня он вышел